которая как там это самое, не особо представляет, что человек может, но он оказался, к примеру, не совсем соответствующим, что потом вызывает дополнительные трудности. Разработка положения о проведении конкурса, это уже разработано. Значит, создание, на втором этапе создание управляющей компании, как самый основной момент. Разработка положения про управляющую компанию, проведение общественных слушаний о создании управляющей компании, утверждение городским советом решения о создании управляющей компании и передача всего жилого фонда коммунальной собственности на баланс управляющей компании, проведение конкурсов на содержание жилого фонда частными предприятиями, заключение договоров на содержание жилого фонда. Оказание помощи инициативным группам по созданию ОСНД, подготовка управляющих жильем, проведение трехдневного курса обучения для созданной группы. Подготовка конкурентного средовища. Управляющая компания ⁇ это жилищная, да. это коммунальное предприятие. Да? да, мы когда, когда начали наше реформирование в 2009 году, мы так и задумали этот вопрос. Только мы немножко отличили Мы назвали коммунальным предприятием, задышек, мы уже передали на баланс. Просто у нас на сегодняшний день будет... Вот, вот в течение этого года у нас был план, но, наверное, мы его не, не получится выполнить, чтобы весь 100%, хотя я тут указываю на 100%. С этого уже Вот сейчас мы 71 дом планируем за лето передать. И где-то она, может на осень уже оставшиеся там у них 143 дома получили, 138 домов получается. И эти 138 домов. И у коммунального предприятия на балансе уже ничего не остается. будет базовый. Вот это оно и есть у нас базовое. Оно уже у нас есть. Но на балансе уже он все, все раздаст и будет управлять. Мы его просто переименуем. Но оно должно объявлять конкурс да, оно и выбирать себе да. по да, или да, да. Да, да, вот это же оно. Частные сейчас, предприятия. Вот это оно уже сейчас а разработало, это положение о конкурс, конкурсе, оно сейчас вы, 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 предложение вынесло на рассмотрение комиссии, само это предприятие. Комиссия исполкома только по реформированию их утвердило, или там, допустим, на данный момент мы их отложили на конец месяца, пересмотреть. Да. ожидаемые результаты. Осуществление указанных мероприятий даст возможность довести уровень удовлетворенности качеством услуг до 60% через год, до 80% через два года после создания управляющей компании. До конца года перевести 100% жилого фонда на частную форму отхода. Я уже сказал, мы, уже мы посмотрели, наверное, не получится, наверное, будем менять эту. До конца года, наверное, уже до конца, может, или тогда до, до, до октября следующего. Потому что переводить в зиму может, вернее, передавать в зиму нельзя. Создать ОСББ в 20% жилых домов. Увеличить на 20% отчисления с оплаты за услуги по содержанию домов до, на фактическое содержание жилья. Ну, я уже сказал, у нас 10, жертв, и, жертв, да. Жертв, да. Вот, чтобы хотя бы выйти на цифру 30%. Уменьшить количество обращений граждан по вопросам недовлетворения качеством услуг на 50%, улучшить работу с ними, улучшить информированность населения о стандартных услуг на 80%. быть краток не хочется говорить о достижениях хотелось бы обозначить некоторые проблемы которые мы видим при создании и столкнулись при создании снг то есть в теплодарии 43 многоквартирных дома из них только два является асмб и здесь, как ни странно, мы столкнулись с такой проблемой парадоксальной. Это оказание качества услуг. Чем лучше мы оказываем качество услуг, тем труднее нам создать СМГ. То есть э, население удовлетворено, довольно. Ему не надо ни о чем думать, ему не надо никуда стремиться, никуда идти. Хотя более 90% жилого фонда это является частной собственностью, уже приватизированной. Это первая проблема, такую, как мы видим э, перед собой. И проблема вторая – это отсутствие нормальной законодательной базы Сум. жилищного кодекса и всего. Э, сегодня э, создание СНД упирается во многие проблемы, очень во многие. Здесь э, э, к сожалению, никто не озвучил проблему, но каждая СМД рано или поздно столкнется с проблемой при домовой территории отведения земельных участков. Проекты отводов. На кого они ложатся? На городскую власть, либо на СМД. А это влечет за собой средства. Вы прекрасно все знаете, как работает наш Дэшкунзе и сколько времени это, за... сколько это занимает и сколько это стоит. Да. Вы совершенно правы насколько я пытался его изучить, уже более-менее там прописана база, договорная база, где мы можем уже работать с частными партнерами. Ну, вот, в принципе, это те основные проблемы о создании АСМД, о которых многие говорили, которые бы хотелось коснуться. Да, нам действительно надо в какой-то мере объединяться, предлагать руководству и правительству наверху наше видение, что тормозит действительно создание СМД во многих регионах. Ну, у меня, в принципе, все. Если есть какие-то вопросы, я готов ответить. Я напомню, что я вижу вас, и вы белгороднестровский ну, а, я не буду зачитывать, я просто говорю, коротко. Да? У вас комиссия, которая составе которой у вас есть люди, и вы намерены ознакомиться с опытом Белгород-Днестровска, Баштанка, Новоядерс. Да, это безусловно. У нас создана рабочая группа. У нас у нас проводятся уже проводились собрания возле дома по созданию СМД. Проводился определенный мониторинг. С людьми разговаривали. И есть выделено так сказать, активная группа активистов, которые готовы работать в этом направлении. Но действительно не хватает базы по обучению. То, что мы делаем на своем уровне, это с привлечением э, юриста из полкова, это с привлечением работников из полкова, то, что мы можем нас, э, на своем уровне дать им определенные знания по законодательной базе, определенную помощь. Мы разъясняем, что при передаче, при создании АСМД город берет на себя обязательство полностью э, приведения, э, ну, э, так сказать, капитального ремонта жилого фонда, приведения сетей, дома. Город более лет, да, э, и тем более, что постоянно это все делается, почему я говорю, что у нас стоит проблема, что людям как таковое, они не понимают, зачем им надо АСМД, если им так хорошо. Крыши не текут, сети не рвутся, вода подается круглосуточно, свет круглосуточно, тепло бесперебойное. Но, тем не менее, Вы спланировали провести громадские слухания испытания, пытанием восстанавливать систему управления водой, чтобы да. людей послушать, что люди скажут. По этому. Что скажут люди, как да, они хотят. Потому что об этом они там есть у Вас тоже. Есть, да, есть определенная часть населения, которая, да, якобы готова идти в СНД. Поэтому и, видите, мы как-то с Вячеславом Григорьевичем в Белгороднестровском предлагали, чтобы был центр компетенции, куда мы могли направить людей, которые готовы, чтобы да. они послушали голову ОСББ. Вот я сколько собраний проводил, даже в Николаеве, мы когда начали эту работу, мы провозили председателей ОСББ с Баштанки, Новой Одессы и других. И вы знаете, председатели ОСББ рассказывали, понимаете, которые через свою шкуру прошел... И он рассказывает, его люди больше слушают, чем начальников, которые там собрались. Ну, да, обмен опытом, то, что вы спланировали, его надо, конечно, На уровне областной администрации было как собрание, и там были наши представители именно по, Вы знаете, и они приехали, честно говоря, совершенно не Они не получили ответов. Э, те представители от власти, которые были, можно так, если грубо сказать, были совершенно сыры и в законодательной базе, то те не смогли даже ответить на те вопросы, которые им задавали уже управляющие, созданных у СББ. Но вот эта Людмила белгороднестровская, франко 14 голова, она вам все расскажет, и этим людям все расскажет. И так как я уже и говорил, основной вопрос это стоял и который станет, я уверен, что станет перед каждым из ББ, это выделение земельных ну, при домовых территориях. Это недостатки нашего законодательства, но выделение только в аренду, сегодня можно только в аренду. А, Изготовление проекта? Да, к сожалению, да. Но поддержите первого, заплатите вы. Это стоит будет аж 10 тысяч гривен. И мы помогли уже работать. Ну, стимулировать надо. В любом случае бюджетные средства надо направлять, помогать им стимулировать. Вот. И что интересно, э, после того, как ваши изучат опыт этих городов, где уже более-менее люди на громадских слуханиях авторитетно могут сказать, вот мы были там, вы видели, простые а, слышать? слышать нет начальников. Обучение да. должно быть обязательно Поэтому Обучение. вот Обучение. это изюминка вашего плана, что на гамарских слуханиях будут выступать люди, которые побачивают другие города. Они, нет, да. они ну, не знают опыта. Ну, где-то в газете прочитали. Когда он встретится, пойдет, посмотрит дом, зайдет в подъезд, поговорит с председателем, как ты выключишь. Да, у нас очень предварительные Это очень публикации интерес. в газетах были выступления по телевидению. А если еще повеску, выступят по телевидению в газете, эти люди, которые ознакомятся, простые Это будет хорошо. Вопросы, товарищи. Нема пытания? Поблагодарим, Александра. Спасибо.